Александр Сергеевич Пушкин. Зимняя дорога. Сквозь волнистые туманы пробирается луна, на печальные поляны льёт печальный свет она. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит, колокольчик однозвучно утомительно гремит. Что-то слышится родное о долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, пушь и снег навстречу мне, только версты полосаты попадаются одни. Скучно, грустно, завтра мина, завтрак милый возвратясь, я забудусь у камина, загляжусь не наглядясь. Звучно стрелка часовая, медный круг свой завершит, и до кучных удаляя, полночь нас не разлучит. Грустно, мина, путь мой скучен, дремлясь мокнул мой ямщик. Колокольчик однозвучен, отуманен лунный лик.